Всем здравствуйте, всем привет. Ну что, кому не хватает снежка, метели, морозы, пожалуйста. Нет, мороза нет, но метель у нас надоела уже. Вот я сегодня эту тропиночку чистила 2 раза. Утром, чтобы нам с Джеком тут погулять, и перед тем, как в магазин поехать, потому что, думаю, потом из магазина я не проползу тут. Ну, точно, почти по колено. Опять замело мою тропинку любимую. Метель, как она надоела. Несколько раз в день все, снег этот чистим. Вчера вечером, ну все, у меня сын вычистил все уголочки. Такая красота была. Прямо хоть пляши, хоть танцуй. Но утром встали, все опять не пройти. Прям обидно. Пришлось немножко тут почистить, чтобы Джека вывести. Вот сугробчики нарисовались. Я все жаловалась, что снега мало. Но это еще, конечно, не норма. Ну, еще впереди март. В марте все вообще заметет опять. Вот здесь иногда Джека привязываю, когда солнышко. И вот что вот тут вообще все замело. Здесь он гулял, была тропинка. Даже внучка у меня тут ходила. А теперь что? Все, теперь сверхом, с головой скроет. Хорошие сугробчики намело опять. В общем, норма будет. Но забор там видно в огороде. Вот когда забора не будет видно, это будет норма. Красота. Все белым-бело. И эту сегодня я тропинку чистила. Все. Какие тут барьеры. Красотища. Вон сосед опять чистит. 2-й раз. Я тут утром, когда немножко прочищала там дорожки, у меня сын ехал мимо, ну, по работе увидел, ворчал, написал мне, что такое, опять снег чистишь сама, приеду, все почищу. Пока он приедет, тут нас сверхом заметет. Вот. Метель. Ребята, как говорится, рано радовалась, что снега мало. Снега выпало достаточно. Ну вот, уже скоро до крыши достанет. В общем, обычная норма. И, по-моему, даже будет больше, потому что еще март. Впереди половина февраля. Вот эти ворота были засыпаны. Я их вчера немножко откопала, хоть сын и ворчал. И сегодня. Но думаю, вдруг кто-нибудь придет, а тут не открыть их, не закрыть. А здесь вообще не знаю. Вот эту тут не видно, потому что все белым-бело. Вот такие сейчас тут сугробы. Тут сын, не знаю, эту площадку расчистит или нет. Вот уже один раз уже тут он чистил. Ну, не видно, конечно. Ой, сугробы. С меня ростом, выше меня. Вот этот. Уже тяжело чистить мне. Надо кидать выше себя. Он там хорошо кто-то этим снегоочистителем. Видно, нет? Вот. Но у нас такого нет. Так, сейчас посмотрим. Посмотрим. Здесь уже почистили. Сегодня сын, по-моему, даже позже на работу поехал. Я дело немножко дорожку прочистил, чтобы мне поменьше копать. Ну, здесь уже все со мной. Вот она уже наравне. А была вот это... Был этот сугроб. Ну, наполовину меньше. Это буквально за 2 дня. И до сих пор все еще вот помаленьку метет. Видно, что вот мрачно. Солнышка нет. Все метет и метет. И вот там забор наконец-то. Вот видно его. Видите, сейчас уже
Вот буквально недавно снимала, он был наполовину видно его, а сейчас все уже. И дорожка наша в огород, наша с Джеком, засыпана вся. Абсолютно. Я тут попыталась немножко, начала копать, и потом, в общем, тут по грудь будет, и плюнула. Может быть, потом. Нету у меня сил уже. Здесь уже выше меня ростом. Ну, не выше, а с меня. А там выше. Вот такие у нас гробики. Опять мы весной поплывем. Опять тут будет море. Море воды. И как надоел этот снег. Ну, пусть бы он был, но не в таком количестве. Здесь Джек все-таки дорожку протоптал. Любит туда бегать. Ой, ну красотища, елочки. Елочки, сосеночки замело почти совсем. Вот эту тропинку я вчера немножко прокопала, чтобы выйти на дорогу, на большую. И сегодня утром сын. Ну, елочки, конечно, красивые, сосеночки. Ну, красотища. Много снимать не буду. Вот эту елочку совсем занесло. Вот такое солнышко. Все. Всем спасибо. Всем всего доброго. Он едет чистить дорогу. Сейчас завалит опять нас. Нет, еще не все показала. Еще не всем похвалилась. Аварийный-то выход наш завалило. Завалило вот совсем вот такие сугробы. Вот на веревках, где мы белье сушим, и вот выше ее. И здесь сделала я узенький такой проход. С Джеком нам выходить в одну лопату. Ну, потом, может быть, будут силы. Почистим. Все, в общем, тут завалило. Это мы, когда выходили с Джеком, дверь немножко подпирали. Конечно, тут аварийный выход надо обязательно почистить. Здесь джековскую тропинку завалило. Он сегодня выбежал, сюда сунулся. Ага, не пройти. Ну и все. Я тут попыталась тоже немного откопать, потом плюнула. Но нету сил уже. Так вот. Ну ладно, теперь уже все точно. Всем пока-пока. Всем добра, мира, здоровья. Друзья мои, давно не снимала покупки. Ну а что снимать? Все одно и то же покупаем. Все по мелочи, все помаленьку, чтобы много не тащить. Ну, Женя, конечно, он побольше покупает. Я забываю снимать. Тут у меня внучка была, потом метели, и ездить неохота. Сегодня кое-как пробралась, я вам показала, какая метель. По метели купила не очень много, совсем немножко, маленько. И получилось на, ну, в общем, на 2000 с копейками. Ну, чуть побольше 2000. Цены какие интересные. А может и такие же. Так, а майонез у нас, вот майонез, например, вот такой. И что тут у нас? 350 миллилитров и стоит 67 рублей. Кстати, вот в одном магазине все было со скидкой. На ценнике было 73 рубля. Мне его отбили по 67. В общем, все со скидкой. Так, что я тут взяла? Сметанка. Сметанка 67 рублей. Здесь всего 200 грамм. 20%. Творог. Так, все одной фирмы, Белый замок. Мне очень нравится это. Самое, я думаю, самое вкусненькое. Творог 5%. Всего-навсего здесь 200. Сколько тоже? 250 грамм. Стоит 117 рублей. Масло сливочное. Брест-литовское 270 рублей. 180 грамм. Масло шоколадное. Кстати, тоже Белый замок. 205 рублей. Тоже где-то там 180 или 170 даже грамм. Конечно, котам
Опять подкупила цены за каждую. Не буду говорить. Вот этот самый дешевый где-то рублей 17. Они такой не едят. Но все равно купила. Нечего. Надо экономить. Всего 2 штучки взяла. Так, и вот эти где-то 24-26 рублей. А в другом магазине они по 23-24 рубля. Так что я и там подкупила немножко. Взяла своему Джеку все-таки. Все-таки немножко взяла. Вот этот совсем дешевый, где-то 17 рублей. Этот 24, по-моему, рубля. Посмотрим, будет. И он совсем ничего не хочет есть, кроме мяса вкусненького. Причем приходит у котов, он сразу хватает и ворует все, что там у них есть. Когда я ему тот же корм приношу к нему в его кормушку, он его не ест, он у него так и стоит по несколько дней. Вот такой хитрюга. Так, фарш 160 рублей. Здесь 400 грамм, причем это вот в одном магазине, а в другом магазине точно такой фарш, точно такое же, значит, количество стоит 250 рублей. Уж не знаю почему. И, конечно, срок годности у этого даже больше, чем, то есть он более свежий. Вот не знаю почему так. Прикупила немножко мандаринчиков на пробу. Килограмм мандарин стоит, вот этих клементины, 216 рублей. Я тут немножко взяла. Взяла свою любимую рыбку минтай. Килограмм стоит 189 рублей. Купила один огурчик. Килограмм 210. Один, мне одного хватит с моими зубами. Ну, чай такой вот. 171 рубль. Со скидкой. Отсвечивает немножко. Яйца. Яйца купила. Они вот эти недорогие. За хорошими дорогими яйцами надо ехать в другой магазин. Мне, конечно, не хочется по такой погоде. Но в прошлый раз я брала вот это. Правда, я брала первой категории. Были очень хорошие яйца. Вот это сегодня не было первой. Второй только. Второй вот эти стоят десяток 80 рублей. А первой категории стоят 94 рубля. Я имею в виду, что не было вот таких белые. Я люблю белые, только беру. Не люблю я почему-то вот такие. Терпеть не могу их. Я не знаю почему. Ну, в общем, белых не было. Вот купила такие. Пришлось взять, пригодится, стряпать что-нибудь. В общем, вот такие покупочки. Салфетки 111 рублей. Или сколько они? Да, 111 рублей. В общем, как я сказала, на 200 рублей. Собственно говоря, ничего, вообще ничего. Это просто на такая покупочка, так сказать, на один день. Ну, может, на 2 дня. Нормально все. Нет, друзья мои, еще не все. Еще вечером вышли погулять. Ну и заодно, думаю, посмотрю. Джек тут носится. Вот мы дорожку и здесь прочистили. Вот там как закат. Не видно. И здесь до конца прочистили. Ой, какие тут высокие сугробы. Ну, ночь, ничего не видно уже. Плохо видно. Но все равно кое-что видно. Ой, ну и дальше пока не пойду. Джек где-то там носится. Теперь уже может носиться по огороду. Ну и вечер. Красота. Джек меня с ног чуть не сбил. Ой. Такие сугробы. И здесь прочистили. И очистили все. Там немножко Женя оставил. Или сил не хватило, или еще почему-то. Ну что, хочет за ворота выйти? Нельзя. Ага, нос высунул. Ой, да. Нос высунул, там подсматривает, что там такое на улице. Как там интересно. А здесь прям приятно ходить, гулять. Сугробов нет, все вычищено.
Сейчас еще посмотрю одну дорожку. Вышли на большую дорогу. Здесь тоже все прочищено. Ну, конечно, вечер, ничего не видно. Там ступеньки даже сделали. Красиво. Он, Джек, побежал. Он на дорогу не выбегает. Он, ага, до ступенек там добегает, и все. Да, дорожка длинная. Не буду выходить. Красиво. Так, с какой стороны тут? Вот такие у нас пейзажи. Красота. Сейчас посмотрим аварийный наш выход. Тут тоже все прочищено. Я даже в тапках хожу. Ну, в каких тапках? Видно будет, нет. Вот в таких теплых. Вот наша аварийная дверь. Аварийный выход. Ой, совсем темно, не видно. Ага, Джек. Сейчас пойдем через другую дверь. Тут закрыто все. Джеку тоже тут тропинка прочищена. И вот такое сугробище. Ну, здесь. Сейчас, моя хорошая, пойдем, пойдем. Ой, в 2 раза выше меня. Но зато красиво. Идем, идем, Джек, идем. Ну все, теперь уже точно. Все, всем пока.